Вниз, по дороге. Нужно уничтожить мост, пока его не заблокировали англичане. Ну так зробимся. Так что у нас тут, я противотанковый вездеход, минометный вездеход, пехота, бронемашина и бронемашина. Ну, такой набор, как бы, ассорти. Ассорти из разных видов боевой одиночества. Так, вообще, поехали дальше. Наша нам вся ерунда. называется миномет. Вот минометный вездеход. Комусь тут давай бомбету. А, это эта маленькая штучка, что взрывается. А, ты зараз, стой, не надо будет нам с миномета бить.

После разрушения моста для нас критически важно расширить рубеж обороны. Британские парашютисты остановили парашютирмы. Вероятнее всего, они перегруппируются. Гаутман Бергер, установите линию фронта и прикажите своему брату не пускать британцев в Варнхем. Судя по донесениям, парашютисты заняли высоты. Отправьте в тот район боевой патруль. Нужно действовать быстро и захватить эти точки. Неизвестно, когда команда вновь пойдут в атаку. Какие точки? Как только район будет под нашим контролем, Люфтваффе нас поддержит и перебросит сюда отряды парашютистов. Надеюсь, брат Фос знает, что делает. По разрушенному мосту и наши подкрепления не смогут подойти. Штурмовики, нам теперь надо увеличить линию обороны. Сделать это можно, захватив вон те две точки бойцам собраться и исследовать ключевой точки. Запросто. Да, других Да. Сюда. Сейчас захватым, успокойся. Ты же не мая. Кстати, надо стянуть всю эту бронетехнику нашу. Десять сюда Части первой воздушно-десантной перегруппируются в Остербеке. От Остербека они намереваются с боем прорваться в Арнхем. Для нас крайне важно защитить подходы к Арнхему со всех направлений. Вот это главные дороги из Остербека в Арнхем. Вероятно, противник нанесет мощный удар по дорогам здесь и здесь. Если по какой-то причине мы потеряем эти позиции, пусть штурмовая группа отходит сюда, на второй рубеж обороны. Любой ценой не пропустите британцев в Арнхем. Постараюсь. Ничего не обещаю, но постараюсь. Полевые войска Люфтваффе могут оградить район колючей проволокой и мешками с песком. Кроме того, они могут собирать 20-миллиметровые -мм квартиры и универсальные 88-миллиметровые зенитные... О, это классно. Они, Люфтваффе, играют важную роль в нашей обороне. Да-да-да-да. И да, да, -да, -да, -да. штурмовиков из группы Лея. Все-все-все, давай-давай-давай. Дайте. Дайте тебе пехота. Ага, все, их высадили. О, все, да? Да, круто. Так, шо ж, це ці главні дороги ось тут. Тут робота. Визвемо ще, щоб швидше строїти. Так, що це у нас? Противотанкові вездеход ПТ-шка. Тут остій отак. Торгуляфі. Так, миномет сюда. Вот тут. Ага, тут сразу же идёт у нас... ...эээ... сложный ремонт, это что такое? Это как понимать? Альтернативною... Ну не знаю. Сейчас ми поставимо тут зеніток трошки таких оцих клів. І може тоді будем ці альтернативні цілі захочувати. Так, це... Я понимаю, що круто, але все же накрити їх буде лучше. больше что они на мою бронемашину, блин, разняли. Вот гады. Так, что еще тут можно? Ключу проволоку. Давай. Еще один мешки с песком. Еще мешки с песком. Не знаю, нафига вы на меня тут хай будут. Так. Люхтваха. Тут. Так, сколько у нас пехоты? Я вот такой. Сейчас берем их и пойдем в эту альтернативную точку захватывать. Ой, Ой, блин, блин. Чи це развод? Да, это развод. Не, не развод. Куда они пришли? А, обходите. Да. Я ж вроде сюда пехоту сзывал, чи не? Так, твои. Цы, два отряда. Кстати, де вони? А. Тут сидять. Хорошо, тоді. Тоді що робим? Який сектор? Якого? Якого... Якого... Фігар? Я щось забувся за нього. группу поддержит парашютисты. Теперь у нас есть парашютисты. Это превосходные бойцы. Это лучше обычный пехот. Особенно если это штурмовые винтовки. Они прорвались через Черт возьми, не дайте им пройти дальше. Угу. Заметь. Так, мне интересно, да, цвет я сюда вызвал, тикаши к строителю все нитки поставим нитки кстати эти зенитки лезут э, бляха муха э, враги лезут <с unlikely> ладно не поставим шо шо в пределах а, точно вы ч ⁇ на захватываете вот гад не надо разыграться. Сюда летят бомбардировщики. Шайса, в укрытие. Так. -с. Чего не можно? Ой, я не на то жал. Нифига, сюда. Звитка А вон звитка. Стоп. Ну, одни только не тут, а, да? Okay. Хорошо. А, ресурсов немает. Так, это что такое? Так, достанешь их не -а. жалко сейчас прикажу жалко не можно флаг 36 так у нас же есть знетное уроде необходимо не то что все равно плав 38. ой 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 а тут надо что плав 36 блин сейчас не понимаю Что О, а сейчас попробуем, что за ерунда. Блин. Не попало сюда. Это мины какие-то. Ну что ж, тримаемся пока.

Да хай тільки нині зроблю Голіафа, тобі жопа жопай. Не їм жопа. Ну робиш? ні? Чому? Думал. Блин, то як эти бронетехнику ну. Тут уже ну. уже жестко. Так, ну зенитка справляется, бишь М -м -м, Значит, поставим все. Не хватает бы и Давай туши. О, все, главного урудия нема, значит, ему лямба. Так, ты, наверное, две не прокачалась, но... А, так. Все Блин, ну, десь ты же да? А, все Сейчас. Сколько стоит? 420. Вот, бляха, нельзя сюда десантироваться. А жаль. Дуже. Ну, паш их. <звучит> <звучит> вот гаденыш. Блин. Капец. Капец. Капец, не А вы что, это команда? Блин. А, все же справилось. Окей. Держите позиции. Атаку не начинайте. что ж захватили? Не, не захватили, мы высоты. <laughs> ну, зато главную миссию выполнили.